школах Армавира продолжается подготовка к новому учебному году. В учебных заведениях ремонтируют классы и помещения, красят полы, обновляют кровлю и проводят опрессовку систем отопления. Одной из важных задач, стоящих перед администрацией, является увеличение количества мест в образовательных учреждениях. Такая возможность появилась с помощью государственной программы Краснодарского края развития образования. Глава города Андрей Харченко лично контролирует ход работ. Во время выездного совещания градоначальник посетил несколько учебных заведений. Так, в школе номер 8 в настоящее время ремонт проходит в 3 помещениях, которые раньше были аварийными. Проводить занятия в них было невозможно. У нас наружное все. Мы можем их заштробить, можем заштробить и уберите. Хорошо. Они же до следующего ремонта выставят. Конечно. Дома так бы не делали. Ну, здесь у нас по проекту просто по смете у нас все наружное, все трубы из-за этого. А так у нас проблем с этим не будет. Ну, переделывай, уберите, сбоку повесьте его и трубы заштробите. Принял. Капитальный ремонт полным ходом идет также в 7-й, 23-й и 10-й школах. Здесь рабочие заняты обновлением помещений и заменой части кровли. Работы в первую очередь направлены на увеличение мест в образовательных учреждениях. Благодаря госпрограмме развития образования в 3 школах Армавира появится 140 дополнительных мест для школьников. Все работы планируют завершить к началу нового учебного года. Марина Локтева, Евгений Холманский, служба информации телеканала 360 Армавир.